про жизнь, друзья, сегодня посвящен кашлю. Вы знаете, что кашель – это признак болезни легких. А вот и нет. Оказывается, мы можем кашлять по причинам с легкими не связанным. И очень часто это длительный и мучительный кашель, когда люди долго пьют отхаркивающие препараты, но они совершенно не помогают. Итак, мы ждем нашего первого гостя. Так, как вас зовут? Меня зовут Ольга. Олечка, откуда вы к нам приехали? Я москвичка. Москвичка? Кем работаете? Да. Я работаю частным охранником. Боже, кого охраняет эта хрупкая женщина с длинными ногами? А что же за компания держит таких охранников? Частное охранное предприятие. То есть, если что, например, на меня нападает доктор Гандельман, вы легким ударом Вы в можете безопасности. отбросить этого громадного мужчину? Абсолютно. Нет, Дмитрий Николаевич, это что? Я даже не знала, что такое существует уже. Ну, что там кашель, когда такие люди выходят? Ну, давайте с вами про необычные причины кашля. Давайте поговорим. Ну, давайте, во-первых, кашлянем. Да? Можно сказать хе-хе? Вот он кашель. Кашлянул на нас частный охранник, и все повылетело. Как вы думаете, от чего, если это не легкий, может возникнуть кашель? Ну, когда человек простудился, заболел, то... Нет, вот без кашель. простудился. Простудился не считается сейчас как причина, это все знают. У нас необычные причины кашля. Расскажите, пожалуйста. Дмитрий Николаевич, Да. ну начнем с самой частой необычной. Самой частой и необычной причиной, она не то, что необычная, она не связана с легкими. Вот как мы бы назвали это. Это проблемы, которые сосредоточены в вашем желудке. Вот смотрите, в норме кислотность желудочного сока имеет определенные границы. Раз. И два, сфинктер или заслонка, которая не дает желудочному содержимому попадать в пищевод, работает хорошо, плотно. Вот, пожалуйста, вот это нормальный процесс пищеварения. Сюда попала пища, это желудок, это пищевод. Вот здесь вот сфинктер, который закрывает проход из желудка в пищевод. То есть, когда пища попадает туда, видите, вскипание, соляная кислота, происходит обработка наших продуктов, которые попали к нам внутрь, но они ни в коем случае не попадают в пищевод. То есть у нас нет изжоги. Нет изжоги, А самое теперь главное. частному охраннику дайте проявиться. В Попробуйте. случае чего наносите удары, короткие, но точно. Направо и налево. Смотрите, вот это желудок, вот это пищевод. Здесь сфинктер. Сейчас в желудок попадает... Давайте, смело. Давайте, давайте. Отбегайте. Я спас Ну охранника. что ж вы... А не охранник меня. Здесь, во-первых, избыточная кислотность. И второе, недостаточность сфинктера, который должен перекрывать путь из желудка, обратный путь из желудка в пищевод. Возникает раздражение, изжога в нижней трети пищевода. А в нижней трети пищевода есть кашлевые рецепторы. И человек начинает покашливать. Ну, там же там есть надгортанник, поэтому там все вот здесь в горле раздражается, и вы кашляете, кашляете, кашляете. А причина заключается в том, что у вас, во-первых, избыточная кислотность желудочного содержимого, и второе, у вас недостаточность сфинктера, перекрывающего путь пищи из желудка в пищевод. Спросим у частного охранника, что делать, как жить дальше? Я считаю, нужно обратиться к помощи врачей. Правильно. Логично. Это хорошо. Значит, что мы делаем? Во-первых, есть вещи, есть продукты, которые провоцируют недостаточность вот этого сфинктера. Это все то, что содержит ментол и мяту. Во-первых, сама по себе мята, она вызывает расслабление вот этого мышечного кольца и способствует возникновению изжоги. Жевательная резинка с мятой. И то, что резко увеличивает объем желудка. Это прежде всего газированная вода. Вы можете добавить к этому шоколад и кофе. Но, да, избыток шоколада и кофе тоже вызывает недостаточность сфинктера. Ну и лекарства, которые снижают кислотность желудочного сока. Они хорошо известны и очень эффективны, и помогают нам справляться с этой изжогой. Это так называемые блокаторы протонной помпы. Лекарства. Да, вы их знаете, это амипрозол, амес, сегодня их широко назначают. Но, как ни странно, они лечат изжогу и вылечат вас от кашля. Совершенно верно. Вот такая причина возникновения
кашля. То есть она достаточно часто встречается, но воспринимается большинством людей как проблема, связанная с легкими. Ну, что скажете? Огромное спасибо за советы. Кто из этих людей заслуживает короткого и точного удара? Нет, только аплодисменты. И большое Спасибо спасибо. вам огромное. Вы нас прям потрясли, честное слово. Россия прям вышла на какой-то новый этап развития, раз такие Конечно, красотки да. становятся охранниками. Спасибо большое. Садитесь, пожалуйста. Итак, друзья, почему важно знать о необычных причинах кашля? Потому что если вы долго кашляете, в обследовании нуждаются не только легкие, но и ваш желудочно-кишечный тракт. Обратите на это внимание. У нас вторая необычная причина кашля и второй гость. Как вас зовут? Татьяна, Танечка, кем вы работаете? риэлтор. Риэлтор? Да. Ну, это хоть такая профессия, хоть мы уже как-то успокоились с Германом Шаичем. Мы с ним квартиру покупать не собираемся пока. Так что профессия у вас мирная. Да. Удар короткий не нанесете, и слава богу. Ну что, теперь покашляйте вы. Как вы считаете, какая еще есть необычная причина кашля? Ну, я знаю, что есть такая причина – аллергическая реакция на что-то. Аллергия как таковая. да. Аллергия Абсолютно может быть правильно. причиной кашля. А мы вам хотим вот про какую причину рассказать. Смотрите, мы вам специально хотим показать голову человека в разрезе. Смотрите, вот наш нос. И вот смотрите, если у нас тут большое количество слизи, это бывает и при аллергическом насморке, то она может, если особенно человек не высмаркивается, а все втягивает в себя, она может затекать вот сюда. Это называется постназальный затек. Она затекает вот сюда, спускается вниз по нашей носоглотке и раздражает кашлевые рецепторы. Человек начинает надсадно долго кашлять. Особенно в горизонтальном положении. Абсолютно верно. Вот эта особенность важна. Особенно при горизонтальном положении тела, когда все легко сюда затекает. Итак, из носа слизь течет вниз. Вот сюда вот, вниз, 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 пока не начинает раздражать кашлевые рецепторы. Легкие здоровы. Главная причина – это насморк, который не вылечен. Что делать? Ну, наверное, что-то надо промывать нос, капли какие-то капать. Первое. Вы правы. Абсолютно правы. Нужно и нос промывать. Промывание носа слизь будет выводить из носа вот сюда, наружу. И когда вы будете капать капли, то у вас пройдет отек и пройдет насморк. В результате не будет раздражения кашлевых рецепторов. Итак, просто вылечить насморк – это значит не довести себя до неприятного надсадного кашля. И, конечно, надо высмаркиваться. Обязательно. Правила высмаркивания знаете? Ну, как-то нужно не сильно напрягаться, чтобы как-то на уши это не воздействовало. Ну, как высморкаться? Потихонечку. Ну, вы нам покажите, как потихонечку. Надо же и высморкаться. Ну, как вот обычно, так. Неправильно. Вот как раз так. Значит, правило высмаркивания, друзья. Открыть рот. Открывайте. Дальше взять одноразовый носовой платок с открытым ртом. Вот тут вот у нас идет Евстахиева труба. Если у вас открыт рот, то она не будет закладываться. Там не будет повышаться давление, как в самолете. Помните при заложенности Да. ушей? При открытой полости рта давление нормальное. И дальше закрыть одну половинку носа, с открытым ртом откройте. Высморкать вторую, вот так я вас к людям поверну, чтобы все видели, что рот у вас открыт. А потом закрыть вторую половинку носа, наклоните, рот открыт, вот, и высморкать вторую половинку носа. Потом что надо сделать? Выбросить одноразовую салфетку в мусор. И вымыть руки. И вымыть Интересно. руки. Это захватывающе интересно. Вам в подарок одноразовые платки. Спасибо вам большое. И садитесь, пожалуйста. Итак, постназальный затек.
С легкими все в порядке. Из носа слизь затекла на заднюю стенку глотки. Тоже вызовет кашель. Лечить надо нос, а не легкие. И осталась третья необычная причина кашля. И у нас третий гость. Как вас зовут? Елена. Мы с вами тезки. Леночка, вы у нас кто? Мы теперь всех спрашиваем после длинноногого охранника. Красиво. Домохозяйка. Домохозяйка? Ну, слава богу. Значит, в худшем случае покормит, в лучшем случае приголубит. Скажите мне, пожалуйста, Леночка, как вы считаете, какая еще необычная причина кашля существует? Например, можно во время еды нечаянно там поперхнуться, возникнет кашель. Ну, это, в И общем-то, да. народное тело абсолютно Когда правы. попадает, А конечно. еще, какие болезни могут вызвать кашель? Это тоже одна из самых частых причин. Ну, их много, разные болезни. Ну, например, Не знаю, так особо не болею. Подсказывать Подскажите, можно? А что конечно. находится рядом с легкими? Какой орган наши еще? художники, уже боясь, что вы не узнаете этот орган в натуральном виде, изобразили его вот так, как сердце Валентинка. Сердечко. Сердечко. Герман Шаич, при чем тут сердце? Давайте кашлянем. Итак, хе-хе. Вот у нас еще появилось что-то там. Отхаркивается. Сердце и легкие. Почему кашель может быть связан с сердцем? Я думаю, что, в принципе, это вторая по частоте причина кашель после заболеваний легких. И, в принципе, кашель бывает при двух состояниях. Первое – это когда у нас есть сердечная недостаточность или из-за ишемической болезни сердца и пороков сердца, застоем жидкости или крови в малом кругу кровообращения. В данном случае в легких появляется повышенная жидкость, и человек кашляет. Обычно этот кашель усиливается в горизонтальном положении, и эти люди спят на высоких подушках. Это первая причина кашля. Вторая группа заболеваний – это воспалительные заболевания сердечной сорочки, которые раздражают плевру, и это тоже приводит к мучительному кашлю. Итак, первое. Смотрите, сердце расположено в центре. Оно у нас, конечно, не такое. Но поскольку никто этого не знает, мы уже его так изобразили примитивно, чтобы вы это запомнили. Сердце связано с легкими. Легкие – это малый круг кровообращения. Туда попадает кровь, которая вернулась к нам отовсюду, венозная. Она очищается в печени, потом попадает в правые отделы сердца, в легкие, перекачивается полностью через легкие, снабжается кислородом, попадает в левые отделы сердца и только после этого выбрасывается в общий кровоток. Так вот, бывают такие ситуации, когда из-за болезни сердца в легких образуется застой. Сердце не работает. Легкие-то в целом здоровы. Но сердце не работает, не перекачивает кровь по этому малому кругу. И она тут застаивается. Есть даже состояние, которое врачи называют сердечная астма. Когда человек кашляет и задыхается из-за порока сердца или из-за болезни сердца. Если вы заметите, что кто-то из ваших близких лучше себя чувствует ночью с поднятой головой, с поднятой частью тела верхней, надо сразу думать о пороке сердца. Ну вот, я так и сплю. А вы хоть раз обследовались? Нет, я задыхаюсь, но так вот и сплю. Чем Ну, выше, это тем вообще. лучше. Иногда на нашей программе мы Значит, просто у вас сходу отправляем людей на скорой помощи. Партийное задание – сделать ультразвуковое обследование сердца и сходить к ухо-горлоносцу. Хорошо. Обязательно. Если нужна наша помощь, мы вам, безусловно, поможем. Хорошо. Понятно? Садитесь, Спасибо. пожалуйста. Итак, друзья, сердечные причины – это очень частые причины кашля, который мучает людей. Поэтому ваше сердце тоже нуждается в обследовании при долгом мучительном кашле. Необычные причины кашля – это была наша сегодняшняя тема. Не путайте. Лучше лишний раз обследуйтесь и сходите к врачу. Это все про жизнь.